триумфом без всяких там криков пешком. А знать бы, наверное, только, что вовремя мы доведем. Кунт писал о том, что дни мои глухонемые, о том, что ночью я порой в бреду, о том, что ночью снится мне Россия, которой днем дороги не найду. В сумасшедшем доме у нас знаменитый когда-то Константин Бальмонт. Владимир Смоленский писал стихи совершенно безнадежные. Я вижу мужа, стоит предо мной в слезах. Ты знаешь, что на земле не считай прах. Ты знаешь, что на земле навсегда умрет, как в улыбке безмолвный застынет рот.